Ваше Блаженство, Блаженнейший Предстоятель Канонической Благодатной Украинской Православной Церкви, Вашего Высокопреосвященства и Преосвященства, Богомудрые Святители Церкви Христовой, принимая свершившееся избрание меня во епископа как жребий, который выпал мне по неизреченному Божественному смотрению, и благоволением Великого Архиерея и Господа нашего Иисуса Христа. Размышляя о предстоящем моем служении в сане епископа, вспоминаю наставление апостола Павла, который особо выделяет личные качества, которыми должен обладать преемник апостола странолюбие, добро, целомудрие, справедливость, благочестие, воздержание. Приходят на ум и образы великих иерархов, особо почитаемых мною и покровительствующих мне святителя Николая Мерликийского и Спиридона Тремифунского, явивших миру высоту архипасторского служения не внешним величием, а правилом веры и образом кротости, высотой смирения и силой духа. Размышление о том, что епископ должен всегда быть готовым наставлять в здравом учении и противящихся обличать, приводит к осознанию своей немощи и недостоинства. Ведь высокое, ответственное и спасительное епископы служение, которое слагается из молитв, учения и управления, требует полного самоотречения и самоотдачи, поднимая на свои рамена тяжелый крест архипастерства, Верю, что не своей силой буду совершать веряемое мне славное служение Духа, но силой укрепляющего меня и Иисуса Христа. На эту неземную великую силу и уповаю, ибо им, именно силой Божией, совершается то дело, которое угодно Ему. В этот священный день моему взору предстает вся моя земная жизнь, те обстоятельства, которыми Господь ему одному ведомыми путями промыслительно вел меня к монашеству, пасторскому и гуменскому служению. Я пришел в этот мир, родившись в Бессарабском крае, в благочестивой семье преснопамятных Георгия и Елены. Единственным богатством которых была глубокая вера, единственным утешением среди тяжелых трудов одиннадцать детей, из которых я, самый младший, впитал всю их любовь к Богу, Святой Церкви и ближним. На заре взрослой жизни, тридцать лет назад, юношеский пытливый ум в поисках истины привел меня в славную Свято-Успенскую Одесскую обитель Пресвятой Богородицы, где зов Божественной благодати навсегда закрыл передо мной врата этого мира и открыл двери к небесам, где мой Ава, Высокопреосвященнейший митрополит Одесский и Измаильский Агафангел, как человеколюбивый, милосердный Отец, отверзл мне объятия Отца, причислил к лику иночествующих, научив меня главному принципу успешного монашеского житья соподнич... — соподчинение своей воли, воле Божественной. По вашему благословению, вашими молитвами и трудами, дорогой мой святитель, строитель и основатель многих храмов и обитель, удалось, казавшись многим нереальным, за 20 лет послушания вашего наместника восстановить из руин Свято-Николаевскую обитель, которая сегодня, словно жемчужина, украшает берега Дуная и город Измаил. Радостью и утешением для меня служит благословение Божье, и определение Священного Синода трудиться в благодатном родном краю, на малой родине, где живет и молится благочестивый народ, который очень нуждается в духовном окормлении и руководстве. Благодарю вас, ваше блаженство и членов Священного Синода Украинской Православной Церкви за высокое доверие и возлагаемый на меня подвиг архипаскорского служения, которое принимаю как от самого Христа, ценю, покорно благодарю и с Божьей помощью обещаю всеми силами стараться достойно его нести. Вы, ваше блаженство, наш Господин и милостивый Отец, не только словами, но всей жизнью своей, являйте нам истинный образ доброго евангельского служения Богу и людям. Пристоя к престолу Божьему, с благоговением наставляйте в евангельской правде, с терпением управляйте церковью с мудростью и ответственностью, со смелостью и дерзновением защищайте народ Божий от искушений соблазнов и расколов. Вас же, святители Божьи, прошу во время возложения Евангелия и ваших святительских рук на мою главу вознести ваши сердечные молитвы, чтобы на меня снизошла благодать Святого Духа, и я стал сопричастником неизреченного дара апостольского свидетельства об истине, дабы пасти церковь Господа и Бога, который Он приобрел себе кровью своей, чтобы умножилось все, что я получил за минувшее время под водительством мудрого архипастыря моего авы, владыки митрополита Агафана, надежные знания и достаточный опыт, чтобы ныне самостоятельно в непростых условиях реализовать все то, что Бог через моих родителей заложил в мою природу, и то, что приобрел участь на жизненном опыте своем. Совершая предстоящее мне дело со всяким долготерпением и назиданием, буду стараться непрестанно возгревать в своей душе памятование о крестном подвиге Господа нашего Иисуса Христа, о трудах святых апостолов, о ревности по великих святителей Христовой Церкви, хранителей православной веры и благочестия, которые будут мне немеркнующим путеводным примером в исполнении мною своего долга пред Богом, Отечеством и людьми. При своей личной пятидесятницы, внимая наставления святых Отцов, следуя словам Священного Писания и Духу Священного предания Церкви Христовой, прошу тебя, Господи, начальника жизни и совершителя моего спасения, не отврати лица Твой год меня, не оставь меня во время старости, не оскудевайте и крепости моей. Да прибудет Твое благословение, милосердный Влады, покров Пресвятой Богородицы во все дни жизни моей. Буди милостью на мне, как и совершилась воля Твоя. Укрепи меня духом премудрости и разума, духом совета и крепости, духом видений и благочестия, чтобы мне быть образцом для верных в слове, в житии, в любви, В духі, вірі, чистоті. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя. Підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві корисні відео.